моего друга случилось несчастье. По дороге в школу его сестру сбила насмерть машина. В подготовке похорон и поминок я принял активное участие, так как ни он, ни его мать не могли адекватно принимать какие-то решения. В общем, я практически не спал 3 дня, сделав все, что от меня требовалось по поводу проведения похорон и поминок. Я вернулся домой очень уставший и сразу же лег спать. Ночью сквозь сон я услышал звонок в дверь, решил проигнорировать, мол, меня дома нет. Но в дверь продолжали настойчиво звонить. Ага, смекнул я, значит знают, что я дома. В голову пришла мысль, что это может быть мой друг. Может, совсем ему тоскливо дома стало, и он решил на ночевку устроиться у меня. Поднявшись с кровати, я поспешил к двери. На часах была 1:30 ночи. Открыв первую дверь, я уже потянулся открывать вторую, но какая-то непонятная тревога вкралась в меня, и я все-таки сначала решил спросить, кто там. В ответ я услышал голос. Я сразу понял, что это голос не моего друга. Я даже не понял, кому этот голос может принадлежать, женщине, мужчине или ребенку. Очень странный, прямо какой-то нераспознаваемый голос. «Открой!» Сон потихоньку начинал сползать с меня. Я спросил, а кто это? В ответ услышал уже более настойчивое: «Открой!» Остатки сна совсем слетели с меня. Я быстро начал соображать, кому из знакомых мне соседей мог принадлежать этот голос. Тут по нижней части двери нанесли глухой удар, как будто в нее пнули ногой. Это меня озадачило. Желание открывать пропало совсем. С той стороны стали дергать за ручку двери. «Сейчас выйду, уши надеру», — угрожающе сказал я, скорее для того, чтобы заглушить в себе чувство страха. «Открой!» — сказал грубый, уже явно мужской голос. Я посмотрел в дверной глазок. Там было темно, как будто выключили свет или закрыли глазок рукой. Это мне совсем не понравилось. «Не открою», — сказал я. «Будете продолжать звонить, вызову полицию». За дверью раздался почти детский заливистый смех. Потом опять тот грубый мужской голос сказал: «Она тебе не поможет». После этих слов, вместо того, чтобы забыться в истерике от страха, я разозлился. Видимо, сказались похороны. Все чувства уже были притуплены. Я метнулся на кухню, схватил кухонный топорик и, подбежав к двери, уже хотел ее открыть и раздать люлей шутникам. Почти уже открыв ее, я услышал из-за двери радостный шепот: «Он открывает!» Моя рука резко остановилась на последнем щелчке. Тут же на дверь обрушился неимоверной силы удар. Я спешно стал опять закрывать дверь на все замки. За дверью кто-то жутко взвыл. «Кто бы вы ни были, оставьте меня в покое, Господи, Боже мой, мне уже хватило на сегодня. Я и так еле стою на ногах», — в сердцах сказал я, обращаясь к двери. За дверью послышались шипения, как будто на раскаленные угли плеснули водой. Я прислушивался еще минут 10, никаких шорохов, голосов и шума я больше не услышал. Я был настолько вымотан, что не стал ничего выяснять, просто пошел спать. Утром, осмысливая произошедшее, я так ни к какому выводу и не пришел. Чуть позже, немного подумав, я повесил между дверями иконку и крестик на шнурочке, так, на всякий случай. С той ночи прошло много времени, но до сих пор я задаюсь вопросом, кто это приходил ко мне в ночь после похорон. На этом история заканчивается. С вами был JRS Дикий. Ребят, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, пожалуйста, потому что истории выходят каждый день, и я стараюсь. Так что всем пока.